Здравствуйте, мои. Хотелось бы верить немалочисленным зрителям. Сегодня очередное стихотворение Заболоцкого Николая Алексеевича. Зацеловано, околдовано, с ветром в поле когда-то обвенчано, вся ты словно в оковы закована, драгоценная моя женщина. Не веселая, не печальная, словно с темного неба сошедшая. Ты и песнь моя обручальная, и звезда моя сумасшедшая. Я склонюсь над твоими коленями, обниму их неистовой силою, и слезами, и стихотворениями обожгу тебя, горькую, милую. Отвори мне лицо полуночное, дай войти в эти очи тяжелые, в эти черные брови восточные, в эти руки твои полуголые, что прибавится, не убавится, что не сбудется, позабудется. Отчего же ты плачешь, красавица? Или это мне только чудится?